Хоть не дал. Вечер добрый, работнички. Ну что ж, пора лошадь возвращать и платить за нее. Панны, а чем платить? Ведь у нас нет ничего. Да, совсем бедные детки. А вот, петух. Не дам, петушка! А что я вам лошадь даром давал? Пан Мельник, подождите до осени, поспею, дрожжи, я заплачу вам. Нечего мне ждать сейчас, давай. Не убежишь, не убежишь. О, да у вас тут спрятано целое богатство. А говорили, нет ничего. Это же для посева. Отборное, значит. Уплату за долг сгодится. Чем же я поле засею, пан Мельник? Это ведь последнее зерно. Твоя беда. Ты думай. А долг платежом красен. Пан Мельник! Пан Мельник! Пан Мельник! Пан Мельник! Поле засеять нечем. И петушок куда-то пропал. Отдай зерно, Мельник! Отдай зерно, Мельник! Я не обижу. О! А ну-ка, подвинься, ветер. Пей поменьше. Не ровен час. Захмелеешь. Ты лучше о себе позаботься. Ой, петушок! Вернулся! Янка, смотри, что нам петушок принес. Ой, зерна. Хороший друг, петушок. Эти зерна мы посеем, и вырастут у нас золотые колосья. Теперь на поле посеем. Может быть, к пану Мельнику сходим? А? К пану Мельнику? Чем больше здесь муки в мешке, тем больше денег в кошельке. Перемолоть я все могу. Муку, муку, мелите жернова! Мелите жернова! Нет, ничего нам не даст пан Мельник. Пойду ветер искать. Пусть отдаст нам наши зерна. Ой, лихо мне с тобой, Янка. Разве можно найти ветер? Янка! Янка! Ты
куда? А я с тобой. Ты же не веришь, что я ветер найду? Почему? Если хорошо поищем, может быть, и найдем. А ты куда? Ветер искать. По всем дорогам ветер бродит, трудно его отыскать. Много лет стою я у дороги, а не слышал еще, чтобы люди ветра искали. А где-то бродит гуляка ветер, может, в камышах шуршит. Тише, тише, ищите ветра в той чаще. Ветер! Видно. Пойдем скорее. Яночку, кто-то на помощь зовет. Алися! Алися! Солнышко дождаться.
что вы там шепчетесь? Загадки загадываем, чтобы не так скучно было. Загадки? Я тоже люблю загадки. А что это такое? Вот сейчас послушаешь и узнаешь. Только для того, чтобы загадку отгадать, нужно иметь умную голову. Да ты что? Такой головы, как моя, на всем болоте нет. И все ваши, как я, загадки я отгадаю. Загадывайте! Ну, выручай, сестричка. Ну вот, ни море и ни земля, и лодки не плавают, потому что нельзя. За каждую неотгадку мы тебе будем кол ставить. Что же ты сам живешь в нем, а отгадать не можешь? Мое болото! Конечно, твое болото. Эх ты, дед, не отгадал. Вот тебе за это кол. А ну загадывай еще. Заря сверкала, ключи потеряла, а месяц... Может, хватит? Нет, нет, давай еще одну последнюю. Эту-то я обязательно отгадаю. Ну, слушай. По воде идет, не плеснет, по лесу идет, не хрустнет, по камышу идет, не прошуршит. Скорее, Олеся, вот сюда. Стойте, стойте! Стойте, стойте! Вот тебе последняя разгадка! Это ясное солнышко! Вот они, наши грезки! Чем отблагодарить мне вас, добрые дети? Нам ничего не надо, дядька Ветер. Только верни нам наши зерна. Какие зерна? Было у нас 3 зерна. Не так, не так! Начни с самого начала. Был у нас лукошка с зерном. Это тебе, Ветер. Приди, покрути крылья. Чтоб больше всех было у меня муки. Ну и мельник, сирот обидел, последнее забрал. А ваших зерен я и не приметил.
ходил по полям, по лесам, а потом вот заснул. Но помочь я вам помогу. Если мы сейчас ничего не посеем, у нас не будет хлеба. Ну ладно, будут вам ваши зерна. Этим лукошко с зерном? Нет. Не отдам. Ну-ка, дети, посидите ваши золотые колосья. Нужно, чтоб дождик напоил землю. Неужели вы этого не знаете, дядька Ветер? Я просто не подумал об этом.